Очень много груза, как всегда, блин. Палатку взял, ящик и еще вот бидон на всякий пожарный возьму. Где бы спуститься? Какой берег тут, интересно? Люди ходили, нет? За водой. Видно, что ездили тут, но непонятно. Ой, блин. Ну, как всегда, везде одинаково. Фу. Вот это да. Здесь тоже, блин, места особо не знаю для рыбалки. Где как. Какая глубина. Обратно подниматься тяжело будет. Вот так вот. Самое главное, чтобы... Ой, блин. Не, сейчас много уже снега вообще. Очень много прибавилось с прошлого раза. Ниже, блядь, течение опасное. Опасное течение там. До хрена воды, ё-моё, блядь. Фу. Ну вот. Дошли. Да? И 5. Воды сколько. Тут, смотри, перепахали как. Блин. Ой, блядь. Открыто, не открыто идешь, блин. Лотерея, блин. Тут старая бураница основная. Буксовали, видать. Ну, у нас в селе есть, в Алексеевке, Дима. У него скоростной буран, вообще спортивный. Ему пофиг, это эти горы, эти подъемы. Как он ездит, я удивлен. Блин, вообще жесть. Очень сильный снегоход у него. Ну вот. Примерно так. Но, в принципе, нормально идти можно. Вон она, опасность-то. Вон. Раз, вторая. Вдоль берега. Все открыто. Неспроста я так осторожно так проверяю, иду. Блин, этот пухляк, новый снег вот выпал. И не ожидаешь там под снегом, что ожидает. Фу. Спотел, жесть. Надо где-то вот здесь целина более-менее остановиться и уже посидеть. Круговую открыто, блин. Но тут течение большое. Фу. Бывало по берегу мы с Денисом сюда от избы приходили хариусов рыбачить. Вот так вот. Вон изба, а там наш буран стоит. Здесь, ребята, спуск, оказывается. Вон. Я пока поднимался вверх, выше по течению, тут уже спустились 2 снегохода. Это бураны. На 2 лыжах. И, наверное, еще там обычный буран наш. Много снимал, но я возвращаюсь без рыбы. И что снимал, вообще выкладывать, думаю, не стоит. Там рыбалка ни о чем. Вообще ни одной поклевки. На камеру только вот в одном месте видел одного ерша. И в другом месте, это выше по течению, там был какая-то белая рыба. Только морду, полтуловища видел. Ну, течение крутило, там камеру вообще неудобно было снимать. И все, ни одной поклевки, ничего не было, блин. Короче, сейчас я буду возвращаться на избу. Вон тулан
еле поднимается. Я его только что он догнал меня, вообще я его не видел. Все время один бродит, куда-то далеко он ходил. Вот. Ну этот бураница, не знаю, где круг такой делает. Потому что если я там поднимусь, фиг знает, дойду, нет потом до своего снегохода. Ладно, я лучше тут поднимусь, как смогу. Но берег крутой. Очень много наледи. Местами вон как глубокий наледь. Сколько труда сегодня тоже вложил в эту рыбалку, и бесполезно. Ни живца, ничего не поймал. Вот так вот. Ладно, буду штурмовать вот эту горку. Очень много груза, блин. Тулан встречает меня. Тула, у тебя легкая ноша легкая. А я загружен, блин. Тянет меня все вниз. Да? Тулан, наперед. Давай. Мы никогда не сдаемся. Только вперед. Газку. Опа. Давай. Тонет собака тоже. Давай, Тулан, давай. Давай. Кай, мон. Кай вперед. Вперед. Давай. Давай, Кай. Он собака, кобель даже не может. Силы не хватает. Но из-под лап снег уходит. Но они, конечно, крепче. Суки слабые они, но то же самое, в то же время они выносливые. Сучки я имею в виду. А кобели сильнее, крепче. Вот так вот. Пипец, блядь. Вот такой вид отсюда. Все. Порыбачили тут. Убедились, что делать тут нечего. Бля, колено везде. Ой-ой-ой. Колено. Были удары такие, блин, на буране, когда по тайге ездил. Аккумулятор разряжается. Выключается автоматом. А, вон там бураница, оказывается, идет. Да. Ну вот. Фу. Вон там, короче, бураница спускалась, оказывается. Но мы спускаться сейчас не станем. Мы лучше по дороге обратно поедем. Такое счастье, когда я уже нахожусь вот здесь, на снегоходе, на буране. Когда ты по глубокому снегу тащишься, блин. Да. И все тает, но он уже плюсовая температура. Вот так. Тула, поехали. Поедем. Ребят, проблемы со съемками, вообще не могу снимать.
с проводкой что-то не то, который от пауэрбанка идет. Или же отверстие, куда я оставляю вот в экшн-камеру, вход провода. Вот, наверное, что-то там износ может или еще. У меня хорошая рыбалка началась. Я нахожусь на озере, где я уже много раз снимал. Сперва поискал я рыбу. Сейчас пока я не выключилась, вроде две шкалы появилось. И одним пальцем как-то вот держу провод. Одним словом, здесь я пробурился, никого не увидел. Потом там пробурился, вон там. Еще в двух местах там. Нигде рыбы не находил. Потом вот туда, где вот ледобор, там я рыбу увидел. Хотел уже ящик отсюда перенести туда. И здесь я повторно камеру спустил и увидел рыбу. Знаете, рыба стоит от поверхности, от льда примерно на 50 сантиметров, на верхних слоях воды. Внизу рыбы вообще нету. И вот так я буквально за 20 минут, примерно вот от 20 до 30 минут, бешеный клев был. Ну, не мелкие, не крупные, конечно, вон они. Все плотва и одна там уклейка еще. Жалко, конечно, блядь, что вот опять уже одна шкала осталась. Сейчас опять вырубится все. Фиг знает, что там, блин. И как сказать, одну батарейку запасную у меня в избе. Вообще я батарейки с собой даже не взял. А кабель что-то меня начало подводить вообще. Сейчас надо перетарить вон туда. И придется сегодня все-таки мне переночевать. Я живцом наловил, я закину сегодня донки, не поленюсь. Закину примерно 15 донок-то у меня будет. И переночуем. Может, щуку на уху поймаем. Вот. Спущусь на буране, наверное, на лед туда. И на буране буду ездить. Ездить и закидывать донки. Опять штиль полный, блин. Так хорошо. И да, еще чуть не забыл сказать. Берет только на красный опарыш. Как ни странно. Пробовал белым опарышем. Ничего не действует. А вот на красный уже... Ну, что я поймал? Все на красные. Вот. Ну все, дальше сижу, жду. Еще пару штук поймаю и будем сматывать удочки. Мне вполне достаточно. Если 20 штук попадет, все. Сразу же буду сваливать отсюда. Хорошо что сюда заехал. Реально какое-то затишье, полный штиль. Не знаю, сколько будет длиться, конечно. Сейчас прикинем. Вон они. Вон они. Не крупные, я сказал. Сейчас я сюда буду перетаривать. Зарядка вообще не идет на камеру. Что случилось? Разъем, наверное. НВР. Разъем может. Уйди. Ладно. Так. Вот этот, как сказать, уклейка. Она одна. Раз, два. Этот вообще маленький. 3, 4, 5. Этот крупный. 6. 7. Тоже крупный. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16, 17 штук, заебись. Еще пару штук. Ну, посижу, пусть запас будет. Я не помню, сколько донок у меня там. Вот мои донки. Так, ладно. Вообще отлично. Может, еще кто-то подойдет. Как назло, блядь. Что случалось с камерой? Сейчас одна шкала хоть показывает.
О, видели, какая поклевочка. Нормально на это, наверное, малыш какой-то. Уже он клеванул. Опять подошел. Есть. Опа. Есть контакт. Тоже плотва. О, подошли. Куда-то отходили, видать. Вообще без клёва я там минут 15, может, дольше уже сижу. Стайка куда-то уходила и вернулась. О, поклевочка. Есть. Опа. Подряд. Это уже, считай, вторую рыбу я поймал. Но ждал долго. Ждал долго. Куда-то косяк уходила, видать. Потом ладно, не подошли опять. Примерно уже, если не ошибаюсь, где-то 19 штук рыбины. Норму, считай, мы уже поймали. Да, Тулан. Хоть так, вон, опять поклевка. Уйди, Тулан, уйди. Тебе меньше. Малыш, уйди. Уйди, там крючок. Схватишь, блядь, с крючком, потом побежишь. Уйди. Тоже возьмем на всякий случай. Ну, мелкий, конечно. Но на живца будем брать. Вот. Еще хотя бы одного дернем и, думаю, хватит. Потому что на донке нам вполне достаточно. Там в ящике у меня 2 жерлицы, вот настоящие 2 жерлицы еще есть. С флажком, который. Ну и вот со всем этим, наверное, у меня где-то 20 штук получится. Полдня ушло сегодня. Полдня ушло на поиски рыбы. Катались, искали, ходили. Хорошо, что сейчас сюда остановились. Порыбачили. Но здесь рыбы дофига. Сегодня такого большого косяка не видел, но рыба есть тоже. Есть. Каждый раз, когда вот я камеру спускаю на это озеро, всегда я вижу рыбу тут. Бывало, очень много видел. Вот опять перестал. Вот. Опять вот затишье, потом может будет. За пазухой камеру заряжаю. Сейчас сначала заряжать, не выключается вроде как. Что случалось, не могу сказать. Пожалуйста, не могу сказать, не понимаю. Но запасную батарейку, думаю, надо с собой тоже брать. Может, в любой момент. И кабель, может, это слишком грубый какой-то, жесткий. Фиг знает, тысячи причин. Вот, ладно, ребят, сейчас еще посижу, дерну еще одну рыбину. И поедем, наверное, все-таки сперва может... Думаю, сперва может на избу спуститься. Потому что, как-никак, посидели конкретно, ходили. И хочется уже чай попить. Чай попить, покушать. Честное слово. Потому что сейчас 20 лунок подряд мне сверлить. Можно, без проблем, можно. Но лучше, думаю, еще светло, успеем. Съезжу на избу. Тут не очень далеко. Покушаю, отдохну. И уже спокойно я закину донкой и буду продолжать рыбачить. Вот.
А тут с перерывами началось. Вот момент такой был, что вот непрерывно клевало минут 20, наверное. Потом резко вот перестало, и с перерывами сейчас клюет. Если живец попал, это какой-то знак. Может, щуку поймаем еще так еще завтра. Очень как-то надежда на это есть. Посмотрим, что будет завтра. Ну, это последнее вот. Больше сидеть не стану. Давай быстрее, не отвлекай меня. О, есть. Опа, вот она, плотвичка. Малек, конечно, но рыба. На эту рыбу, большую рыбу поймаем. Вон она какая. На красный опарыш берет. А тулан вон куда далеко ушел. Бродит. Вон, смотрите, сколько их там набралось. Примерно 20 штук. Вон они плавают. Красиво. Эй, братва. Вот такая вот картина. Аквариум такой. Красиво. Вот так. Я на избе. Без 15:02 уже время. У нас в запасе где-то 4 часа еще. Потом уже начнет темнеть. Уже фонарик понадобится. Сейчас попью чаек. Прям трясет меня. Надо попить чаек. Печка, ну, подостыла изба. И в печке там остатки полена были. Я закинул вот сухие дрова, моментально разгорелись. О, как горит. Да, и чай тоже подостыл. Тепло, но не скажу, что горячо. Ладно, сейчас надо подкрепиться и будем продолжать рыбачить. Ну что, ребят, сейчас будем делать свет в избу. Это получается, я показывал уже свои изобретения, которые я дома приготовил на эту избу. Это 2 палки таких. Сейчас все покажу и объясню, куда как. Вот. Одну эту я еще ставить не буду, а вот эту вон где-то 70 сантиметров, наверное, длина получается у меня. Сейчас я прибью 2 гвозди, именно гвозди, и к потолку прибью. Так, туда куда-нибудь, чтобы лучи света, чтобы на стол попадали и весь дом освещение было. Вот здесь еще 2 провода торчит. Это как бы для переходника.
я куплю тонкий провод, очень тонкий провод, и проведу, скажем, вот до сюда, метра 4 возьму, до сюда проведу, и вторую палку вот туда и закрепим. Ну, все как будет, ребят, будете, если будете меня смотреть, все вы будете видеть. Что я делаю, зачем я делаю, как делаю.